Олександр Пасхавер є з нами на зв'язку. Він президент Центру економічного розвитку і радник президента України. Вітаю вас, пане Олександре. Добрий вечір. У мене до вас запитання, знаєте, як до лікаря, який е, е, вимірює температуру в лікарні середньої, каже, чи живі, чи ще, чи вже померли всі в тій лікарні? От таке у мене питання щодо стану української економіки, тому що так загалом люди більше кажуть про війну, про якісь соціальні негаразди. Мало хто дійсно розбирається у тому питанні, що відбувається з українською економікою. Тому хотілося б ваш такий е, таку коротеньку, але е, фахову оцінку стану сьогоднішньої української економіки. Ну, во-первых, я хотел бы сказать, что никогда доктор не измеряет среднюю температуру. Я так образно сказал, бы, Лучше, да, в лучшем случае, он, он, тогда, если ему нужны исследования, он сделает распределение этих температур. А что касается экономики, то я бы сказал, что кризис, есть системный кризис. Он не только экономический, он социально-экономический. Это постреволюционный кризис. В этом смысле он похож на кризис 90-х годов. Он тоже был э, связан с развалом СССР, этот связан с революцией, с э, объединением контрреволюционных сил и с агрессией, э, такой, ну, вершина этих контрреволюционных сил, это с агрессией России. Он связан с тем, что нам приходится воевать и значительные деньги тратить на, э, не только на войну, но и на э, создание, воссоздание оборонного комплекса, оборонно-промышленного комплекса. То есть есть совокупность некоторых свойств, которые и обеспечивают, так сказать, обуславливают этот кризис. Конечно, в основе его лежит деградация институтов нашего государства. Так случилось, что наше государство в 90-х годах, наша страна, заявила, что она будет строить европейскую модель институтов, демократию и свободный рынок конкурентный. Но некому было строить, потому что не было людей, для которых ценности европейские были бы жизненно важными. Они не осознавали даже этого. И получилось то, что получилось. Получилось квази-государство, квази-экономика, квази-институты. Это все деградировало на протяжении 20 лет, и вершина этого был клептократический режим Януковича. И сейчас все эти последствия свалились на нас вместе, и мы имеем вот такой системный кризис, из которого можно выйти. Есть только единственный путь. Это изменив вот эти самые квази-институты на реальные, живые европейские институты, что, собственно, и должны сделать э, реформы. Только такой путь возможен. В противном случае само существование Украины под вопрос, как независимой страны. А в, а вот. в принципе, эти реформы, про которые мы говорим, они э, выправдывают ваши надежды? Они вообще... Роблятся и працюют, чего не роблятся, это працювают, может, э, Вот Вы знаете, я этим, по, так сказать, по обязанностям интересуюсь. И могу сказать, что нельзя сказать, что они не идут. Но идут они по-бюрократически. Вы знаете, э, много действий, связанных с подготовкой, с какими-то совещаниями, созданием советов, концепции. Очень бюрократически идет этот процесс. Сказать, что он совсем не идет, если я же могу сравнивать с тем, как это шло при господине Януковиче. Там была полная имитация. Здесь, несомненно, видно реальное продвижение. Оно слишком медленное и нерешительное. Вот тут есть разница. Связано это, с, на мой взгляд, с тем, что сами реформы поручены бюрократии. Они, значит, как построена любая реформа? Таким образом, что министр за нее отвечает, что само по себе принципиально неверно, потому что нельзя реформировать структуру внутри самой структуры. Она должна быть реформирована извне. Кроме того, министр назначает замминистра, так сказать, командира, Дальше идут э, команда, которая состоит в основном из э, членов министерства и, и, и работников других министерств, немножечко э, общественников. Эта команда не в состоянии решительно, быстро и последовательно реформировать. Она просто, ведь э, даже если чиновник э, честный, вот давайте вообразим такую фантазию, то даже в этом случае его интерес заключается в сохранении статус-кво. То есть у него конфликт интересов с реформой. Поэтому реформы должны, на мой взгляд, быть забраны, ну, не, не тотально, но как, как принцип, забраны у бюрократов и отданы тем людям, вот в отличие от 90-го года, у нас есть слой людей, для которых европейские социальные ценности есть вопросы их жизни, они иначе не могут реализоваться. Именно они, именно их реакция и э, создала э, революцию достоинства. Этим людям должны быть отданы, они должны быть главными партнерами власти. Если власть вообще хочет изменить страну, и, кстати, сохранить свою власть, себя, э, они должны быть главными партнерами, главными делателями этих реформ. Конечно, бюрократы без бюрократов обойтись нельзя, как экспертов, но не им решать. Ни идеологию реформ, ни скорость, ни решительность, ни, ни, ни последовательность действий. Этим всем должны заниматься люди, для которых европейские ценности есть вопрос их жизни. Вот и мое понимание того, что происходит с реформами. То есть я не могу сказать, что это нуль. Я могу сказать, что это слишком медленно, нерешительно, непоследовательно, Именно вследствие того, что я сейчас вам рассказал. Не будемо сейчас зараз бу... говорити на тему, хто винен і що робити в цьому питанні, тому що це займає багато часу, а ще хочеться у вас дещо запитати. А, от Останнім часом буквально повідомлення це з'явилося нещодавно. І Росія, і Україна, але нас більше цікавить Україна втратила в рейтингу конкурентноздатності. Це свідчить про те, що наша промисловість втрачає, чи знову ж таки реформи не так, влада не так діє, чи просто ми вже не можемо. Ну от що закривають заводи? От сьогодні інформація, що закрили два заводи одного з відомих українських олігархів, там десь теж закривається. В принципі, промисловість вона ну не, не показує серйозних результатів. Оце втрата конкурентно здатності. Вона може ще ще далі посилюватися? Чи щось можна зробити, щоб, власне, ми якось ну, підвищилися в цьому рейтингу? На мій взгляд, кризис не ісчерпався. То есть весьма вероятно, что мы будем еще иметь углубление экзиста. И реформы ведь только начаты, их последствия. Для основной массы реформ реальные последствия наступают Ну, некоторые быстро, но в основном это не меньше пяти лет реальные последствия наступают. Вы понимаете, если вы, например, даже удачно реформируете здравоохранение, то несколько лет будет всякая ну, чепуха, связанная с настройкой этой сложной системы. Это касается любой системы. Поэтому я могу сказать, что кризис пока не исчерпался, он не достиг. Это во-первых. Во-вторых... Э -э Например, один из вопросов, который мы не задали, но который очень волнует людей, это почему коррупция выросла. Это тоже связано с конкурентоспособностью. Коррупция выросла по той простой причине, что вертикаль коррупция, которая существовала и которая была выстроена с любовью предыдущей власти, она разрушена. Разрушена не такая же это заслуга нынешней власти, она разрушена потому что исчезли главные игроки. Творцы так да, но э, когда вы эту вертикаль разрушаете, то риски для коррупционеров возрастают, и они повышают цены. Дело тут не в расширении э, объема коррупции, а именно в повышении цен на нее. И если вы разрушаете такую вертикаль, то должен следовать удар по этим творцам. Он пока не последовал. Значит, опять же, в коррупционном проекте то же самое, что во всех остальных реформах. Есть подготовительные работы, есть хорошие там, законы, но нет их имплементации. То есть нет вот этого удара, которого мы ожидаем. В этом смысле мы наблюдаем последствия медленности реформ, нерешительности в них. То же самое и в самом кризисе. Вы говорите, ну это и есть кризис, когда закрывается предприятие. Но э, я могу сказать, что кризис, во-первых, сам оздоравливает э, атмосферу. Так что кризис всегда оздоравливает атмосферу. Другое дело за счет слабых. Э, и я думаю, что э, действительно в 2016-2017 году, если э, не будет резко усилена военная агрессия, Начале, начиная с 16, -го, возможно, 17 -го года мы получим завершение кризиса и начало роста. Но вот в этом вся проблема, что к моменту заверш... естественного завершения кризиса очень важно, чтобы все институты нашей страны были готовы к этому и подхватили бы эту естественную тенденцию роста. Вот этим определяется недовольство темпом реформ. Темпы реформ, можно сказать, ну, может быть, украинцам нравится такой неторопливый темп, это проще привыкнуть к ним. Я бы сказал, что вот мы с вами вышли на то, где предельные границы медленности реформ. Нам нужно к моменту выхода из кризиса такой инвестиционный климат, который бы подхватил. эту естественную для экономику тенденцию к выздоровлению. Власне, Власне, если вы е, завершили свою думку, все так? Так. да. З да. цього приводу. Ну, у нас буквально є пів хвилини. Я давайте коротко запитаю, ви спробуйте коротко відповісти. Чи часто звертається за порадами президента, все ж таки радник голови нашої держави? Ні, у внештатного середнього президента немає таких функцій ежедневно э, е, розмовляти з президентом. Скорее моя обязанность делать то, что я сейчас делаю. То есть президенту нужны независимые источники э, информации. Внештатные советники ⁇ это один из важнейших независимых источников информации. Но, конечно, э, по крайней мере, с людьми, которые отвечают на реформы, я встречаюсь, высказываю свои мнения. Я не меняю их. То, что я говорю вам, то я говорю там. И, э, я надеюсь, что вот то, что я вам сказал, может быть воспринято властью.